10 лютого 2016 року день народження Анатолія Павловича Борисенко, охоронця спасо Преображенського кафедрального собору, що був жорстоко побитий на робочому місці в ніч на 22 жовтня 2015 року, в день святкування на честь Корсунської шпилівської ікони Божої Матері. Близько трьох місяців, не приходячи до тями, Анатолій Павлович знаходився в лікарні, під'єднаний до апарату штучного дихання. З 15 січня він знаходиться вдома, дихає самостійно, але його стан так і залишається вкрай. тяжким. До тями Анатолій Павлович не приходит. За цей час его несколько раз причастили кровью Христовою. Анатолий Павлович, конечно, состояние у него, ну, как говорят врачи, это вегетативное состояние. То есть полностью у него все парализованное. Единственное, что он только может смотреть глазами, ну, взевает. Еще в реанимации ему пробили трахею и поставили специальную трубку. Там есть трубочка пластмасса, которая перед тем, как отсасывать жидкость, она вытаскивается. И вот это как раз перед вами вот ручной электроотсос, называется, которым отсасывается жидкость. Благодаря владыке, благословил, владыка благословил, и я его за благословение, собор мне его, считай, купил. Потому что это деньги были заплачены благодаря собору. Один врач мне сказал, что по мере заживления, как оно будет заживляться, вот если же нараст, будет нарастать там клеточки или как они мозг и будет, ну как восстанов, восстановление будет идти и будут какие-то функции какие-то восстанавливать. Но ну, вот в последнее время у него, например, была левая рука, то есть он левой рукой мог держался даже вот так, он сжимал ее немножечко так, не сильно. Он сжимал он ее мою руку он сжимал и если там например какое-то положение ему не нравилось он чувствовал что руку он как отводил уже то есть делалось он не на уровне рефлекса. Я ему вожу еду вожу еду разбиваю на блендере даже в состояния. водичку таблетки все что этот каждый раз таблеток же много ему каждый раз у ему пить и каждый раз ему таблетку даешь. Я Борисенко Станислав Павлович, родной брат Анатолия Павловича. Единственное, он глазками делает, ну, реакцию, вот, когда я с ним беседую, или приходят священники, читают молитвы, вот соборуют то, тут вот, на на молитвы реакция есть, глазками он моргает, тут вот, приходит священник, ну что, Анатолий, будем молиться? он реагирует, может моргнуть глазками. Вот. Или я вот приехал с Киева, вот, и это самое. Я приехал, брат, ты меня узнаешь, то есть он глазами реагирует. А так, конечно, движения нету. Наша семья, в общем, очень благодарны всему приходу Преображенского собора и именно Владыки Евлогии о том, что помогает, оказывает большую помощь, то есть поддержка жене у Нине чтобы Господь укрепил его в выздоровлении Анатолия Павловича, чтобы Господь его укрепил во всем и дал ему, и чтобы он мог дальше служить церкви, молиться. Подарили ему на день рождения, вот такую снасть, удочку, он рыболов заядлый. Рыболов, конечно, любое, если свободное время ему попадало, или же там договаривался, особенно с внуком, ездили на рыбалку. По телефону приезжал, и куда там, куда поедем сегодня, давай туда, дедушка, давай туда. И это у него хобби, рыбалка. Ну, также он еще любил очень фотографировать. Фотографировать. У нас частный сектор, у нас очень много цветов. И начинались цветы, его с рода не вытащишь, он ходил, фотографировал, вставлял у нас в компьютер очень много, много подборка, вот именно фотографии, цветы. Вот это наш, наш, кажется, молитвенный уголок. Иконы, конечно, это все в таком порядке, так расставил, это все расставлял Анатолий Павлович. Это его любимое занятие, он несколько вечеров подряд посвятил именно, чтобы в таком виде у нас икона были. Это у нас икона, вот эта икона, это Меркурий, Мученька Меркурия, она благоухающая. Вот эта иконочка Це просто нам Она, на в що по Анатолий Павлович був и і то його просто підкинув в Она. а потім стали и розбирати і знайшли От іконочку. такой исходит запах, як полині, 10 лютого 2016 року в приміщенні зарічного районного суду відбулось судове засідання у справі по обвинуваченню М'ясіщева Павла Володимировича, у чиненні цього злочину. Это уже второе заседание. Первое отбывалось 4 січня 2016 года. На порядку денному еще несколько заседаний. На заседание суду пришли родичі и друзі Анатолия Павловича Борисенко, а также небайдужие парафьяны спасу Правобережинского собору. Государственное обвинение э, дело передало в суд, как я сказал, и поддерживаем государственное обвинение сейчас. Мы ждем на данный момент э, исследования доказательств, которые мы собрали. И после того, как будут исследованы все доказательства, как непосредственно как показания свидетелей, так и письменные материалы дела, будем уже выходить в судебные дебаты. То есть в зависимости от позиции тоже Мясящего будем формулировать свои требования к мере наказания Мясищева я ожидаю справедливости, потому что в том состоянии, в котором находится сейчас мой муж, он был крепкий, здоровый мужчина. Конечно, молодой парень сотворил большую глупость. Он и себе жизнь не испортил, и моего мужа коллега сделал. Ну, то, что он единственное, уже пол первой ночи в нетрезвом состоянии забрался на территорию, которая со всех сторон закрыта, и вызвал мужа, и вместо того, чтобы поговорить с ним по-нормальному и попросить его, пожалуйста, выпустите меня. Он вместо этого побил его. И я предлагала адвокату, говорю, если вы действительно хотите, то пожалуйста. Чистосердечное раскаяние вместе с вами. Придет и пишет, чистосердечно, да. Второе, оплата мне по чекам, мне лишних не надо. по чекам, потому что мне действительно деньги нужны на лечение. И тогда бы я на суде встала бы и сказала, что так как он чистосердечно раскаялся, помог в лечении, прошу суд учесть это. Ну и ему скорее бы скосили бы срок. Но они на это не пошли. По завершении засідання суду присутні попрямували до Спасо преображенского собору, де в цей день був відслужений молебень за тяжко тяжкохворого Анатолія Павловича Борисенка.